Це питання ставить собі кожна жінка, а науковці не втомлюються шукати усе нові методики омолодження. Сьогодні пропоную завітати до центру естетичної косметології та Іран Буку та дізнатися про унікальний метод безопераційної підтяжки шкіри, що дозволяє не лише позбутися ознак старіння, але й запустити процес відновлення шкіри на клітинному рівні. І це процедура рф ліфтинг. Доброго дня. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, на сьогодні існує дуже багато різних методик омолодження, але провідні косметологи усього світу особливо виділяють таку процедуру, як рефліфтинг. Чому ви вирішили у своєму центрі пропонувати своїм клієнткам саме таку процедуру, в чому її особливість? Откриваючи наш центр, створювая його, ми використовували ті ж самі підходи, які ми використовуємо при создані нашої косметики. Тільки попробовав на собі, Получив личный результат, я могу что-то предлагать другим людям. Два года назад случайно по совету друзей попала в клинику в Лозанне, в Швейцарии, Селмед, где прошла такую процедуру. Ну, было просто интересно, любопытно. Обещали, что эффект будет не только сразу, да, великолепный лифтинг, уйдут все мимические морщинки, но и с каждым месяцем будет все лучше и лучше. Конечно, не верила, но интересно решила попробовать. То, что сразу же увидела, потрясло. Еще было интереснее, что будет дальше. И действительно, через два, через три месяца ощущение, что ты получаешь новое лицо. Потрясающий эффект. Я потом очень долго узнавала про этот аппарат. Я ездила к доктору который его создавал, создавал его доктор Дюбе, это инженер, медик. Аппарат производится не серийно, создается в лаборатории. И действительно потрясающе дает эффект омоложения на уровне дермы, когда вырабатывают вот новые коллагеновые волокна. Конечно, не могла уснуть, не могла успокоиться, хотела такой аппарат для себя, потом для друзей. И в итоге вот открыли такой прекрасный центр нашей эстетической косметологии и трихологии. И тут вы пройдете самое на тему уникальному аппарате, так? Я Конечно, разомнила. да. Мы его везли как драгоценность сюда. И это единственный в Украине аппарат. Я вас дуже вітаю з відкриттям цього центру. І все-таки хотілося б більш детальніше дізнатися про цю унікальну процедуру РФ ліфтингу на вашому ексклюзивному апараті. Давайте пройдемо в кабінет, і наш доктор, главний врач Алла Владимир Хлістюк подробно розкаже, як он працює. Вітаю вас! Здравствуйте! Розкажіть, будь ласка, про процедуру РФ ліфтинг. У чому є особливість? Процедура уникальна тем, что она способна выращивать коллаген. Правде? Да. Когда мы проходим курс этой процедуры, вы увидите, что разглаживается носогубная складка, поднимается бровь, кожа становится упругой, гладкой, морщины куда-то деваются. И эффект сохраняется в течение 9 месяцев. Это доказано. Це дуже цікаво. Не секрет, що усі жінки, які звертаються до косметолога, хочуть побачити результат, позитивний ефект одразу після першої процедури. А наскільки мені відомо, рефліфтинг відноситься саме до таких процедур. Чи правда що ефект буде вже з першого разу? Да, так, це дійсно так. Ви побачите, якщо пройдете цю процедуру зараз. Яким чином будет відбуватися процедура и скільки вона взагалі триває? Процедура будет 20 минут проходить. Я буду подогревать вашу кожу до 40 градусов постепенно. вы у меня Вероника впервые, поэтому вашу кожу я плохо знаю. Я буду ориентироваться на то, как она реагирует на манипулу и на то, что вы ощущаете. Буду периодически вас спрашивать. Хорошо? доброе. Вы не волнуйтесь, процедура очень безопасна. У вашему центре эту процедуру проводят на э, таком очень эксклюзивном швейцарском аппарате, так? Что это да. за аппарат? Аппарат сделан в Швейцарии, специально под заказ для Ирины Александровны Букур. Он единственный в Украине, и их всего 12 во всем мире. Аппарат очень безопасен. Чем, чем он подкупает? Безопасностью и эффективностью. Mm -hmm. Тем, что вот я вам делаю процедуру, например, и вы не ощущаете ничего плохого. Так, я может значит, еще процедура достаточно комфортная. А щепсы, или в целом э, момент на самом деле из моей шкиры? Аппарат прогревает вашу кожу до 40 градусов. И в это время наша белковая структура коллаген сворачивается, так как у нас коллаген из фибробласта растет в виде спиральки, происходят возрастные изменения, эта спиралька вытягивается в ниточку, И у нас кожа увядает, обвисает. Вот для того чтобы опять эту ниточку сформировать в спиральку, мы его прогреваем радиочастотным. Излучением. Вы зазначали, еще потребно пройти курс процедур, да? Сколько да. это быть процедур, с каким интервалом их проходят? Делают минимум пять процедур один раз в неделю. Ну что, Вероника, как ощущение? А ну, гляньте на себя. Я действительно вижу результат. И, даже с первого раза моя шкира стала больше такой щельной и пружной. Mm -hmm. Дуже дякую вам за эту процедуру. А скажіть, була скальовжуда, яку косметику після процедури будемо користуватися у домашнего догляду? Конечно. Косметика должна быть безопасной, должна быть натуральной, вот и соответствовать по типу кожи. Например, сейчас я вам нанесла гидрокрем Ирины Александровны Букур и флюидик под глаза. Отже, сьогодні у центрі естетичної косметології та трихології Ірен Букур ми дізналися про унікальну методику безопераційної підтяжки шкіри РФ ліфтинг. Я цю процедуру вже щойно спробувала на собі, і можу зазначити, що результат дійсно гарантований, і навіть після першого разу.